My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Всем привет, это внеочередное видео на канале. У нас события, уже более 100 подписчиков. Всем спасибо, кто подписался, кто ставил лайки, кто смотрел наши видео. В связи с этим событием на канале будет создана новая рубрика «Дневники жигулиста». Туда будет входить материал, который не вошел в основное видео. А смотрите это видео, оставляйте ваши комментарии. Если такой формат вам будет интересен, видео такого формата будут выходить чаще. Всем здорово, наступил новый день. Обойдется без приключений. В принципе, вчера все уже поменяли, все рассказали. Я могу подвести итоги, опять же. То есть мы поменяли масло, масляный фильтр и тосол. Сейчас машина завелась, аккумулятор не спиздили, все хорошо. Система с закрыванием капота оказалась не очень удобная, которую я разрабатывал. Поэтому нужно докупить гибкий трос и приделать его вместо жесткой проволоки туда. Чтобы при открытии капота конец оставался в салоне, и его легче, его каждый раз не приходилось просовывать через дырку. Плюс хотелось бы купить весла, так сказать, но имеется в виду ручки опускания окна, потому что только одна штука есть, а нужно две. Тот неприятный момент, когда на стекло прилетела какая-то херня, похожая на говно, салфеток и тряпок в машине нет. Что, решил по дороге в автомагазин заехать. Нужна вторая такая ручка. Вон автомагазин. Тачку закрыли, пойдемте. Зашел, купил ручки, был выбор по 20 рублей пластиковые, либо по 50 алюминиевые. Взял, короче, алюминиевый, потому что на пластиковых резьба тоже пластиковая. Ручки сейчас будем устанавливать. Так, ну что мы имеем за 50 рублей? Короче, вот такие ручки, в принципе, они похожи на те же, что и были, только с пластмасской с какой-то еще, видимо, помодней. Походу, эта пластмасска служит фиксатором. А, да, я же думал, как они типа держатся. Смотрите, здесь, короче, вот этот пластик, это вот так, она, видите, замкнута, так сказать. Не знаю, видно на камеру, нет. А вот когда вот так поднимаешь, она открывается. Сейчас попробуем установить. Ну что, первая ручка готова, вот что у нас получилось. Да, ну вы спросите, пацаны, типа, нахера ты на эту корчелыгу, или типа 100 потратил, у тебя же была ручка. Ну смотрите, ручка была, во-первых, вялая, она не держалась ни хера, постоянно отваливалась. Во-вторых, когда она была одна всего, и когда ты едешь на скорости, блин, не знаю, там 80 километров, у тебя в одной руке камера. А если еще вечером тебе надо телефоном это все подсвечивать, а тебе еще жарко, блядь, и ты должен открыть окно, и, короче, это как в той картинке в Контаче, где, типа, водила Цезарь в автобусе, у него там и трубка, и сигарета, кофе, сдача, руль, там, блядь, все дела. Короче, ну, я считаю, что 100 потратить на комфорт, так сказать, в принципе, это нормально, тем более ручки алюминиевые, качественные, ничего, я думаю, не должно отъебнуться будет. Ну, только думал, что все ништяк, типа, установил эти ручки, да, все классно, но, сука, стекло теперь не закрывается, оно застревает, потому что здесь стоят стекла, походу, семерочные, пятерочные, я не знаю, может, четверки, блядь, а тут это... Короче, то ли направляющих внутри нет, то ли что, надо разбирать, смотреть будет, может быть, как-нибудь попробуем тогда на днях заняться. А, пацаны, забыл еще сказать, основная эта проблема то, что стеклом хер настроить, потому что ручка одна, и каждый раз туда-сюда перестанавливать, а теперь все, вторая ручка установлена. Берешь ручку в руку, покрутил, вот так, оп, туда-сюда, все крутится. И теперь появился доступ к регулировке. Пацаны, помните, про доработочки говорил? Короче, рычаг у меня что-то херово держался, переключение передач. Сейчас на светофоре стоял, выдернул его, назад запихнул, теперь лучше держится.
насрал, ничего не поменялось, а сейчас прям все четенько. Ну что это Жига? Рычаг типа починил, ощущение, как будто стало ехать лучше. Как и после мойки, как и после масла. Так, глядишь, вообще пушка-гонка будет, если ее что-то подделать. По дороге сейчас едем мы по дороге в автомагазин. То есть не в автомагазин, а в строительный. За тросом. Такие улочки тут у нас. Ничего особо интересного. Экшона пока нету, пацаны, сорян. Сегодня же понедельник у нас, я забыл, что-то рано выехал, надо было попозже. Пробки начались у нас уже. Короче, такие дела. Стоим в пробке, ну сидим. Ну стоим, сидим, ну вы поняли. Ну я сижу, тачка стоит. Да, смешная шутка, заебись. И ждем, пока эта херня рассосется. Ну и будем надеяться, что вентилятор работает, охлаждение, потому что уже 90 градусов. А светофор короткий, буквально на пару минут. Точнее как, на пару. Ну, секунд 40 вот. А тачек дофига. В общем, ждем. О, вентилятор заработал охлаждение. Температура начала немножко падать. Но это для вас типа херня, что ты говоришь, как бы он везде работает. Блять, пацаны, не везде, сука, на Жиге вот не всегда работает. Когда тачку забирали, вообще не работал. Тогда тоже этот провод отъебнулся плюсовой. Так что для меня это каждый раз счастье, когда он срабатывает в пробке. А то, блядь, тут пробка, две полосы, машин до хера, на обочину не съехать. Если сейчас тачка становится, кипит как бы, то все. Только что чувак из Яндекс.Еды прошел, я вспомнил еще момент. Ладно, сейчас тепло, но они же зимой работают. Так вот, короче, мотивационный момент. Если ты считаешь, что у тебя хуевая работа какая-то, еще что-то, ты представь, что вот эти чуваки зимой, я его видел, на велосипеде, какая-то зима, слякоть, дождь на велосипеде, он, короче, мчал куда-то. И, блядь, там у них доставка, наверное, сколько они зарабатывают? Рублей 100 в час. Может, какие-то плюсы еще, конечно, от заказов, но вряд ли. Но по итогу, я не знаю, даже на лекарства, наверное, тех денег не хватит. Если ты зимой на велосипеде, блядь, весь, сука, мокрый, мороз, какая-то слякоть. И не все так плохо, пацаны, в этой жизни. Ну что, все, приехал к строительному магазину, иду сейчас. Как всегда, самые такие моменты не заснял. Я, типа, на парковку поставил машину, выхожу. Там, короче, чуваки, типа, стоят, спрашивают, какого года, типа, что там, свежее, не свежее, типа, крашеное. Я сказал, что у нас 7-го года, но покрашенное, но... Говорит, что-то глушитель, типа, пердит. Я говорю, ну, оставили этот, так это, типа, другого все равно нет. Вот такие дела. Ну что, купил трос. Вот. Сейчас быренько заедем домой, попробую найти пропуск от гаража. Покушаю, схожу в душ, переоденусь и выдвигаемся в гараж. Попробуем сегодня пофиксить, так сказать, заднюю полку. То есть я хотел бы ее демонтировать, потому что она скрепили лимит, потом там будет установлена другая. Также посмотреть, найти колонки в гараже. И хотелось бы еще, конечно, с капотом разобраться, чтобы его не так геморно было открывать. Ну все, захожу домой, поднимаюсь, собираемся, едем в гараж. Ну все, я собрался, сейчас буду выдвигаться в гараж, взял с собой перчаточки, будем фиксить полку и закрывание капота. Специально для ценителей фильма «Властелин колец» решил отснять этот кадр. В общем, у нас гаражный кооператив устроен как будто пещеры хоббитов на холмах, зацените. Ну что сказать, все, я приехал в гаражный кооператив, сейчас буду демонтировать заднюю полку, чтобы не тряслась. Не получается оторвать пока полку, сейчас попробуем посмотреть, может быть там болты где-то есть. Но болтов там явно нет, но что-то ее держит, надо сейчас разбираться.
Ну, в связи с тем, что эта полка там нахер в принципе не нужна, воспользуемся древнейшим инструментом. Ну, короче, без связка не обошлось, как всегда, не получается демонтировать заднюю полку, мешает сиденье. Сейчас будем гуглить, как сиденье снимается заднее. Ни защелок, ничего не нашел там. Пошлись без угла, все обошлось просто, как оказалось. Сиденье поднимается заднее чуть вверх, вот так. Полку я демонтировал. Убираем ее. Вот она. Не нашел от предыдущих владельцев пасхалку. Это зажигалка, даже рабочая. И пачку семечек пустая, правда, но ничего. Ну все, полка снята. Сейчас будем устанавливать сиденье назад и приступать к ремонту капота. В принципе, все готово. Особо много не получилось снять, потому что я сегодня один снимаю. Соответственно, что мы сделали? Мы убрали заднюю полку, которая гремела. В дальнейшем там будет установлена другая, обшитая тканью, чтобы не стучало, и с небольшими подиумами, чтобы установить колонки, овалы. Также мы сделали капот. Вы, в принципе, видели, как я трос делал. Натягивал из салона, на штативе снимал. И вот что получилось. То есть у нас в салон заходит трос 3-миллиметровый. И с помощью кронштейна он закручивается. Соответственно, если снаружи дергать, его уже не выдернуть. И в планах еще с другой стороны такой же трос сделать. Но сегодня не успеваю, нужно уже ехать. В общем, если вам понравилось видео в таком формате, когда мы просто общаемся и что-то я минимальное делаю, напишите об этом в комментариях. Всем спасибо за просмотр. Это была не полка.